В век отопления газового и электрического все равно в доме появился большой угловой камин с функцией печи для обогрева помещения. Радиусный кирпич использовался. Вот, обратите внимание, армировочка, противопожарная разделка. Сэндвич-трубы в качестве дымохода поставил. И еще раз вернусь к дому. Вот здесь это локация, где будут встречать Рождество, Новый год, где будет собираться семья не за смартфонами, а за классным общением, какими-то настольными играми. И просто проводить время, слушая потрескивание дров. Просто наслаждаться, попивая чай с малиновым вареньем или кофе и отдыхать. Это место для релакса. И вот воплотили мечту. Перед Новым годом сделали камин. Большой подарок на Рождество.